и дерево себя перерастало. Орфей поет. О мощный ствол в ушах! В молчанье было новое начало. Был в немоте намечен первый шаг. Спешили звери из дремучей дали, кто с лежбища, кто из берлог и нор. Ни хитрость и ни страх, как до сих пор, их красться светлым лесом побуждали. Лишь собственные уши. Рев и крик сошли на нет, когда среди пустыни, где разве что шалаш встречал бездомных, убежище из вожделений темных, со входом, чьи столбы дрожат поныне, храм в диких дебрях слуха ты воздвиг. Слился блаженно с лирою напев, и вышла девушка из их слияния, сквозь ткань весны разбрызгало сиянье, спать в ухо мне легла, не потускнев. И было все в глубоком этом сне. Луга, деревья, близость, отдаленье, внезапный мой восторг и удивление, когда-либо неспосланное мне. Ей снился мир. И как ты смог дойти, о певчий бог, до мастерства такого? Ее ты сотворил, не разбудив. А где же смерть? Последний где мотив? Ведь песня поглотить себя готова, не выронить бы, девочка почти. Бог смог, но как, скажи, сквозь лиру нам протиснуться за неимением двери, когда на перекрестке двух артерий в честь Аполлона не построен храм? Желанью песнь, по-твоему, чужда, и целью не прельщается конечной. Песнь — бытие. Бог может петь беспечно, а нам как быть? Что делать нам, когда на нас обрушиваются светила? Нет, юноша, ты лучше позабудь, что голос горло рвет. Пусть охватила тебя любовь, такое вмиг пройдет. У песни подлинной другая суть. Вихрь, дуновенье в Боге, дух пустот. Thank you.